Вот такие две плазмочки для дома, для невеличкої майстерні от нас уезжают. Это Q40 Welding Dragon. Сейчас мы это все дело перепроверим, будем отправлять клиенту. Что может? До десяточки он может резать спокойно. Вот это его работа, это 4 мм пластина, 40% его возможностей. Это будет очень-очень хороший помощник для вашего дома, для невеличкої майстерности. Аппарат комплектуется 531 резачком, самым распространенным. И на него у нас есть всегда расходочка. Расходочку мы тоже человеку комплектуем и будем отправлять. Кому нужны такие плазморезы, телефон в описі, звертайтесь.